Доброе утро! Я со своей рубрикой «Готовлю с любовью». Хочу всех поблагодарить, подписчиков, кто смотрит, оставляет комментарии. Ну и сейчас к сегодняшней моей такой творческой работе. Обед я назвала «Костер». Вот. Все яркое, форма конуса. Похож на костер, правда? Это продукты для приготовления обеда. Картофель, лимон, маринованный лук, мясо хребтов лосося, гранат и зеленый лук. Ну, конечно же, специи нужны. Это однозначно. И морковь. Забыла положить морковь. Из хребтов лосося приготовила. Рыбный суп больше похож. Хотя можно и ухой назвать. Там картофель, морковь, специи, лимон. Ну вот получилось первое. Основной наш костер. Это картофель отварной, мяско с хребтов лосося, зерна граната украшены, ну и зелень. Морковочка. То есть получилось достаточно симпатично. Ну, согласитесь, что симпатичный такой яркий костер. И легкий салатик. Это маринованный лук, зерна граната, сок лимона. Но так как лук маринованный, мариную я его, заливаю горячей водой, кипятком, добавляю туда сахарок, соль, специи и сок лимона в данном случае. Вот такой костер, салат-костер. Красивенький. Все, обед у нас готов. Настоящие костры. Правда же? Приятного аппетита. Готовлю с любовью. С вами на связи Валентина Мелько. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Буду благодарна за обратную связь.